4-3-3. Условно играем с тремя нападающими. Толчиха у нас в самой середине. Чуть левее у нас вот здесь играет Осипенко. Если уже совсем везде все накрыли, у нас есть всегда центральный защитник, который создает глубину Эмиль-Миша. И у нас получается 4-5-1. Вот сюда передача, сюда передача. Эти игроки сразу же подтягиваются. Мне на его место Это будет происходить крайне редко. В основном ты будешь работать по своему флангу. Все ясно? Да. Ой, э, выходим на Четыре, не пять месяцев. Три. Три месяца не было тренирования. нет. Как видите, наше поле повреждено после обстрелов. Тут прилично поприлетало. Ну и, соответственно, осколками побило абсолютно все. и мины, насколько я знаю, тут поприлетали, тут и в поле поприлетало. Даже есть фотографии, как у нас в поле прямо торчат снаряды от града, по-моему, не разорвавшиеся. Если бы не разорвалось, так бы мы сейчас, может, только в дворе играли. Одно В нашем городе осталась только одна профессиональная команда. К сожалению, Десна по всем известным обстоятельствам распалась. Там абсолютно полностью разрушена инфраструктура, авиация поскидывала на них там 500-килограммовые, 300-килограммовые. То есть, вы сами понимаете, что урон намного больше. Прекратили ржать. У нас игра. Поле видите в каком состоянии, но что поделаешь. Ну да. была хорошая, сейчас такое. По определенным обстоятельствам. По каким, вы сами знаете. Война, нет возможности ухаживать. Ну, я, в принципе, на таких полях вырос, ничего страшного. Понятно? Да. да. Все, выходим. Ваня, сужай, Ваня. Боже мой. Виталий, впереди на лба, Сейчас. Якось не віриться. Так. Що ти приходиш на стадіон, тут вся трибуна болювальників, а потім через 4 місяці вже нема поля. Стадіону нема, і команди нема, терночного поля нема. Ну, як грати? Не як. Ми підтримуємо Досну, тому що це як не наша рідна теж команда. Макс, Марш, Макс, Макс, не Много работы было проделано, чтобы начать тренировки. Всем родителям, детям сообщили, что у нас начинаются тренировки. И кто не боится, добро пожаловать обратно домой, обратно на ФК Чернигов были радостные моменты из-за того, что мы начинаем тренировку, все-таки они там больше двух месяцев ничем не занимались, скучились за этим, но чувствовалась, знаете, такая подавленность и морально и физически им было сложно начинать, ну пришлось им приложить много усилий, конечно, чтобы вернуться в свое обычное состояние. тебе смешно. А я же знаю. Фу, это не смешно. Так же а я що понимаю, ты иду я же понимаю, что случилось. Умер он. Умер он. Что на меня орешь? К сожалению, Потерял он дедушку, и насколько я э, знаю, то он часто с ним время проводил. Вин пошел 26 февраля добровольцем. Вот этот защитник поднимается, становится нападающим. Вот передача, вот еще один треугольник. Мы перестраиваемся. Вот, вот. Вот очень важно, что мы начали тренировку, что мы работаем. Это очень сильно им э, помогает не, не думать о войне. Э, может быть не всегда получается о ней не думать, но основное время отвлекаться и настраивать себя на позитив э, и жить дальше. никакие п'ятки не треба ділять. Та мені кажеться, це закінчиться у середині весни. Я думаю, що поки що ні, тому що у будь-який момент Росія може нанести удар куди хочеш, тому що вони наші сусіди і. Хто знає, що в них в голові? Все, братарі, що все, з нового.

ダバいちがい